Я, может, только жить начинаю. На пенсию перехожу. От лапотной России к победе коммунистического труда. Всем доброго времени суток. Раннее утро, 5-й час. Вот мне нужно убрать вот эти отходы. Я это делаю рано, чтобы не мешать соседям и так далее. Сейчас зажжем вот эту основную кучу. Вот, а потом по веточке от отсюда будем подкладывать. Санитарный костер, назовем его. Вот соловей поет как красиво. Вот распилил эти березы. Вот у меня поленница вот такая получилась. Запас дров на баню. Ну что ж, будем зажигать. Не прошло и 5 минут. Сейчас первый вот этот, конечно, очень страшный огонь. Костер сухой этот собирался с осени. Это быстро сейчас спадет. Шелуха. Хорошо подсох. Люди жгут в апреле, когда опасно, а сейчас не опасно. Зелень вокруг. И вот место у меня специальное здесь, именно для этой цели. Хорошо подсохло. А потом те березовые ветки, они сырые. И соловей замолчал, напугался. А вот эта щелкает, я показывал, там есть у меня сахалинская гречиха. Как бамбук, я говорил, растет. Вот они полые трубки, они взрываются. Я осенью обрезаю его. Ну вот, потихоньку уже вся эта сушняк весь и загорел. Сейчас палочки начнут гореть. Листья, иголки, даже новогодняя елка тут была. Вот, а мне работать предстоит сейчас. Сейчас эти ветки по одной, по две будем подбрасывать. Прогорит основная масса, а то не подойдешь сейчас к нему. Так, пока все. Полчаса работы. Уже осталось тут еще на полчаса. И будет красота. Солнце взошло. Вон осветило. Верхушки. Вчера один улей стал роиться, сволочь. Я так и не понял. Вылетел сюда. Я стоял, наблюдал, потому что ловить здесь бесполезно его рой. Заборы вокруг. Это невозможно. Ну и я так это наблюдал. Так он почему-то взял, да и вернулся потом. Очень странно. Я, правда, неопытный пчеловод. Может, кто-то подскажет. Вон второй улей. Я уже там все противороевые мероприятия провел. И рамки вытаскивал, новые подставлял со свежей вощиной. И магазин. Но магазин, кстати, верхний практически полный.
Вот, еще один поставил. Ну, не знаю. Посмотрим дальше на него. Вот. Ну, продолжим. Сейчас перекурим немножко, а то я вспотел. Жарко около костра. Хотя на улице 9 градусов. Ну вот, работа практически закончена. Хочу сказать, что вот это, что остается, это настолько ценная вещь, калийное удобрение. Ну, для тех, кто занимается огородничеством. Многие бросают. А тут из бани все уходит. А здесь мне еще будет, наверное, целый мешок. Ой, это класс. И поэтому, конечно, сюда нельзя бросать ничего постороннего. Ну, типа бутылок, полторашек. И всякой дряни. Очень ценная вещь. Это здесь в основном береза. В основном береза. Ну и там всякое. Обрезал же сад весной. Деревья требуют постоянной обрезки. О, черт, мокро насквозь. Хоть и на улице градусов, наверное, сейчас уже 11. Ну, сколько прошло? Нет у меня тут времени. Нет. Часов нет. Ну да ничего. Я так думаю, не более 1,5 часов. Ну, правда, вот это будет леть, конечно, целый день. Завтра остывать, а послезавтра только сгребу. Солнце поднялось немножко. Вот и все. Большое дело на сегодня сделано. Всем всего хорошего. С вами был Вячеслав Башмаков.